Вот так. И здесь мы встречаемся тоже с давней историей города. Слева на скале мы видим развалины замка. Это первый замок Люксембурга, построенный в 1563 году. Тогда в 10 веке и вот построил небольшой замок. Целый ряд учреждений Евросоюза, в том числе секретариат Европарламента, счетная палата, инвестиционный банк, статистическое ведомство и, очень важно, совсем слева низкое здание, где кран стоит, это суд Европейского Союза, который нельзя путать с судом по правам человека в Страсбурге. Вот, соответственно, там очень много чиновников работает, переводчиков, мы слышим все языки Евросоюза на улицах Люксембурга.